Hello, my friends! Ребята, всем привет! Добро пожаловать на канал Easy Music. Меня зовут Даша Монакова. С кем мы не знакомы, давайте же скорее познакомимся. И это выпуск «Как петь как». И сегодня у нас замечательная Тони Брэкстон. Мне кажется, это такая недооцененная певица, если честно, потому что она реально очень техничная, очень интересная, очень индивидуальная по звуку. И будет интересно разобрать ее хит на все времена, хит про разбитые сердца «Unbreak My Heart». Кто не знаком с этой рубрикой, кто вообще здесь впервые, дорогие друзья, подписывайтесь на канал. У нас уже в этой рубрике вышло много артистов, и Кристиночка Агилера, и Уитни Хьюстон, и Мэрайа Керри, и Джесси Джей, и Деми Ловато. В общем, по дивам, идем по дивам. Надеюсь, этот контент будет вам полезен. Мы попробуем сейчас записать вот эти низкие шикарные ноты, разберем вокал Тони Брэкстон. В общем, не переключайтесь, и давайте же смотреть. Как вы знаете, я ставлю оригинал и капелку, и потом мы пробуем словить, да, фишки какие-то, пробуем уловить ее манеру, да, как она вообще поет и что она делает интересного. Здесь очень такая каша во рту у нее, очевидно, присутствует. Ну, то есть она даже еле проговаривает вот эти вот все фразочки, вот вы можете послушать, да? Очень так, ну, типа, вообще, они, как будто не я, не е, да, это более четко. Максимально расслабленно, как будто она ничего не делает. Красивый мелизмик уже в начале. Тут по песне будет много такой немножечко пониженной гортани, хотя, если мы посмотрим потом далее, у нее просто достаточно мясистый такой афроамериканский тембр, и может казаться, что она часто припускает гортань, но там прям явные моменты будут, где она опускает гортань, и будут моменты, где, в принципе, она просто своим естественным тембром поет. Вот, но она точно не высокогортанная, да, у нее такая классная середина, просто которая слушается очень мясисто и низко. Есть интересный мелизм, но я думаю, мы можем чуть-чуть поэкспериментировать, потому что наверняка она и в лайвах тоже по-разному поет. Короче, миксуем более толстое смыкание с тонким и продуваем, как только можем. I don't like that. Мне нравится. Очень красивая строчка. Обратите внимание, что она делает ее остренько в начале. Да, то есть получается «Don't leave me in love's pain». И потом «pain» растягивает. Только я по массе не могу определиться, как петь. Я думаю, чуть потолще. «Don't leave me in love's pain». «Don't leave me out in the rain». Тоже постоянный толчок этот есть. «Don't leave me out in the rain». Come back and bring back my smile. Come and take these tears away. Через шепот. Come back and bring back my smile. Come and take these tears away. Я очень давно хотела сделать этот разбор, просто даже по одной причине, что это просто песня как сок. Ее просто смакуешь, так знаете, тут не надо напрягаться, тут есть эта внутренняя драма, тут красиво надо эмоционально показать, динамически, и это самое главное. И на самом деле, это даже самое сложное. Как правило, высокие ноты очень многие поют, но чтобы спеть вкусненько, вот здесь надо уже постараться. Так что я рада, что я сегодня, знаете, не напрягаюсь, не тружусь, а просто наслаждаюсь. Come back and bring back my smile. Back my smile. Come and take these tears away. Она прям понижает гортань. Way. I need your arms. Очень такой аккуратный. To hold me now. To hold me now. На now чуть приподнимает гортань, потому что now, чтобы не было. Nights so unkind.
вот эта фраечек. Nights are so unkind. Bring back those nights when I held you beside me. Bring back those nights when I held you beside me. Окей, давайте куплет попробуем. Страшно как-то даже. Don't let me in love's pain. Don't let me out of the rain. Come back and bring back my smile. Come and take these tears away. Немножко не хватило мне дыхания, я что-то навыдыхалась. Хочется чуть больше страсти. То есть здесь не хочется в полный голос делать, потому что don't let me in love's pain. No. Don't let me in love's pain. Я сегодня после кальяна, я думаю, низы получится. Чуть-чуть собового звука надо добавить. Don't let me in love's pain. Блин, ушла на фальцет. Don't let me in love is pain, pain. Хочется чуть озвучений. Don't let me, don't. Очень чисто. Don't, don't. Don't let me in love is pain. Don't let me out in the rain. Come back and bring back my smile. Come and take these tears away. I need your arms to hold me now. The nights are so unkind. Bring back those nights when I held you beside me. Me. Вот I need your arms мне не очень понравилось, поэтому мы ее отдельно запишем. I need your arms. Более темно. I need your arms to hold me now. The nights are so unkind. Bring back those nights when I held you beside me. Bring back those nights мне нравится. Давайте перепишем. Me, больше собого звука. Cry. Bring back those nights when I held you beside me. Достаточно открытый звук. Тут есть хнык или нету? Нет. Unbreak my heart, у меня, кстати, очень много песка в голосе, и это... Unbreak my... Вот unbreak, такой даже немножко ложно-складочный. Unbreak my heart. Unbreak my heart. О, прикиньте, они это оставили. Say. Say. Очень такой, как будто кикс случился. Они это оставили, блин. Короче, вот прикиньте, они оставили этот кусочек там. То есть такая не идеальность, а оставили. То есть ради эмоций, понимаете? Я думаю, она даже одним дублем это все писала. Unbreak my heart. Say you love me again. И затишье. Say you love me again. То есть вот так. Unbreak my heart. Say you love me again. Undo this hurt you caused when you walked out the... Can't you cut? Door. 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 Очень активный. Walked out of my life. And work out of my life. Такой назальный. Uncry these tears. Uncry these tears. I cry. Yes, break. So many. Немножко заглубленный сейчас еще раз. I cried so many nights. Воздуха много. Unbreak. Видите, динамика, она как будто плывет. Unbreak my heart.
Короче, динамика здесь просто восхитительная. Как она вот это вот тише, громче, тише, громче. Это шикарно просто. Как-нибудь красивенько сейчас споем. Unbreak my heart, say you love me again. Undo this hurt you cause when you walk out the door and walk out of my life. Uncried his tears, I cried. Блин, занижаю! Вот в этом и сложно, что он здесь не крикливый, очень аккуратный, но при этом эмоциональный. Это очень сложная задача. I cried. Блин, да чё я не могу это спеть? Это cry тупое. I cried so mad. Блин, да что? Мне не нравится pitch. Дурацкий какой-то. I cried so many nights. Unbreak my heart. My heart. Take back that said a word goodbye. Ну тут шепот. Take back the said word goodbye. Такой, она еще так делает. Блин, это очень круто. Это очень круто. Знаете, вот когда я делала ролик 25 голосов, да, где я пела разными этими голосами, кстати, думаю еще повторить такой ролик, но с другими исполнителями. Когда я делала Muse, например, то там была фишка с излишним вдохом. То есть как будто Мэтью Беллами, но он, это его фишка, он всегда так вдыхает, вот это вот. How much I wear. И здесь такой, вот этот вот вдох есть. Это на записи, если, да, слушать готовую песню, ты вроде бы можешь это с первого раза не заметить, но это прикольно слушается и дает свою, такое свое настроение. Bring back the joy to my life. Такое качели. Don't leave me here with these tears. Don't leave me here with these tears. Такой аккуратненький. Come and kiss this pain away. Come and kiss this pain away. Чуть динамики больше. От этого излишнего выдоха у меня начинает кружиться голова. Say well goodbye. Забыла сделать. Блин, еще с брекетами мне не всосать этот воздух. Черт! Take back the say well goodbye. Bring back the joy in my life. Don't leave me here with these tears. Come and kiss this pain away. Okay. Forget. Мне не нравится. Смотрите, там Кикинка спит. Вот посмотрите, там, видите, там спит маленькая Кики. Вот она, на ладошке. Take back the same well goodbye. Да что за херня? Почему я не могу сделать? Take back the same well goodbye. Bring back the joy to my life. Don't leave me here with these tears. Come and kiss this pain away. I can't forget The day you left. Низкая гортань на низких нотах сложно. The day you left. Time is so unkind. Time is so unkind. I can't forget the day you left. Ой, сложно. I can't forget the day you left. Time is so unkind. Можно break еще сделать красивый. I can't forget the day you left. Time.
I can't forget the day you left. Time is so unkind. Cruel without you here beside me. Unbreak my heart. Life is so cruel without you here beside me. Unbreak my heart. Дальше. Say you love me again. Say you love me again. Life is so cruel without you here beside me. Cry these tears. I cried so many nights. I cried. Много брейков здесь, кстати. Nights. Пониженная гортань. Unbreak my heart. Excuse me, bitch. Undo this hurt you cause when you walk out the door and walk out. Вот так вы мне мстите за все, что хорошее я вам сделала? I cried so many nights, won't break my Дальше смотрим. Мы уже на финишной прямой, конечно же, с вами. Окей. Don't leave me in all this pain. Pain. Don't leave me in all this pain. In. Don't leave me out in the rain. Don't leave me in love's pain. Don't leave me out in the rain. Rain. Больше шер. Don't leave me in love's pain. Don't leave me out in the back those nights when I held you beside me. Won't break my heart. Say you love me again. So, thank you. Show закончено. Bring. Прямо такой раскатистый у неё рэп. Такой какой-то трещот какая-то. Bring back the night. Bring back. О! Bring back... Немножко, короче, надо такой рик сделать. Bring back those nights. Bring back the nights when I held you beside me. When I held you. Bring back those nights when I held you. Beside me. Beside me. Брейки, да, на тонкий смысл. Me. One break my heart. Say you love me again. One break my heart. Say you love me again. Можно и в классику, конечно, выйти, а можно и в полубелт. Say you love me again. Такой немножко наседает, как будто. I'll do this. Хотя, мне кажется, через тонкий смык. I'll do this hurt cough when you walk. Ой, вот здесь прям, ох, как она прям уже с агрессией, уже такое. Ну, хочется дальше послушать, хочется это дублем записать прям целым. I'll do this hurt cough when you walk.
when you walk. Окей, то есть how do this hurt you cause when you walk. Много ретла. Hurt you cause when you walk out the door. Doll немножко даже сжимает. How do this hurt you cause when you walk out the door. And walk down when you walk out the door. И расслабляется. And walk out of my life. То есть, типа how do this hurt you cause when you... не cause. How do this hurt you cause when you walk out the door and walk out of my life. Bring back those nights when I held you beside me. One break my heart. Say you love me. Блин, а что же я на полубал? Say you love me again. Блин, какая же песня крутая. Господи, что за гений ее придумал? Say you love me again. How do this hurt you cause when you walk out the door and walk out of my life. Conquer all these tears. I cry so many, many nights. Many nights. One break my break my. Такой агрессив. Unbreak my heart. Unbreak my heart. Oh baby. Oh baby. Окей, okay. Это сложно. Unbreak my heart. Oh baby. I'm crying these tears. I cried so many, many. Напоследочек мы вам оставили задачку, конечно. Назализирую, кстати, этот звук. Ну, тут микст. Потому что на Белсе это О не очень удобно, тем более она у нее округлая, там много щитовидного хряща. Все, мы сделали это, господи, наконец-то! Давайте послушаем, что получилось. Spain, joining me out in the rain. Come back.
back the joy to my life. Don't let me hear with his tears. Come and kiss this pain away. I can't forget the day you left. Time is so unkind. And life is so cruel without you. Ребята, что-то типа того получилось. Как вам результатик? Я настроила изначально микрофон, видимо, под чувствительность этих аккуратных звуков, и, конечно, на громких звуках мне приходится прямо отодвигаться в конце, да, там динамика песни очень большая. Я не могу сказать, что она сложная в плане диапазона, но в конце она действительно посложнее, она такая высокоамплитудная, то есть там очень много скачков красивых, очень много низов, тут прям должны быть проработанные низы, я не уверена, что они звучат так, как я хочу, конечно же, но в целом глубины они добавляют и не звучат провально. Главное тут не перезавалить, чтобы сам тон чувствовался. Резюмируя, да, здесь хочется вот этих вот брейков, хочется затемнений, такая томная песня, вот, всякие воздушности, да, то есть здесь надо динамику придавать прям очень точно. То есть ты не просто типа взял там, не знаю, ай, и поехал, да, на таком болтовом звуке. Здесь все гораздо, гораздо кропотливей. И мой посыл, конечно же, к тому, чтобы вы пели такой репертуар, даже если он вам не кажется каким-то гиперкричащим вокальным, да? Вот в подобном репертуаре таких фишек, которые разнообразят ваш вокал, и они его сделают динамичным, интересным, и, в принципе, блин, песня такая кайфовая, потому что можно прям помедитировать в начале песни, накопить в себе эту энергию и выдать ее в конце песни. В общем, Тони Брэкстон, муа, конфетка. Друзья, если вам понравился этот ролик, обязательно подписывайтесь на канал, и, пожалуйста, поставьте лайки и оставьте какой-нибудь комментарий. Это очень важно для развития канала, для продвижения ролика в рекомендациях, поэтому не скупитесь на какой-то лайк, ну, всего лишь взяли, кликнули, и все, всего же, вот. И комментарий, хотя бы смайлик оставьте, либо поделитесь своими впечатлениями, и вообще, как вам Тони Брэкстон, нравится ли вам эта певица, и кого вы хотите увидеть в следующем ролике. У меня уже есть героиня на следующий ролик, вот, я думаю, все ее знают, и все ее очень долго у меня просили, вот, наконец-то она появится в этом ролике, это вообще кардинально другая певица будет, ну, в плане тембра, вот, это как бы, вот это вот не совсем мой тембр, но это ближе мне, а та певица вообще не близкая мне по голосу, поэтому следите за новостями и подписывайтесь на канал, друзья, всех обнимаю, целую и до новых встреч. Муа.